Так, начинаю я с Рагуливны. там вывалилось мне, предложили мне Рагуливну, послушал ее, иногда слушаю. Ну, Рагуливна это украиноязычная пани, она делает разборы контента этих русофилов. И в этот раз она разбирала Юрия Романенко. <coughs> Юрий Романенко выступал моей украине любимой Наташи Наталке Масейчук они все наталки. Кому 80 плюс, все наталки. Но не в этом дело, не дело возраста. Дело в том, что наталка это криптокошелек, без чести, достоинства. И там обитает иногда Юрий Романенко. Юрий Романенко это знаменитый украинофоб, который паскудит украинскую культуру, оскорбляет украинскую нацию. И борется со всем украинским. Но так как он заложник обстоятельств ему еще приходится жить в Украине, то он, конечно, потише, в, в, ну, в отличие от своего братика Алекса Арестовича, тот уже выехал, катапультировался. Тот бисер мечет поярче. <и> Всех. <и>, и она как раз Рагуливно разбирает его визит к, этому, к этой Наталке Масыйчук. Но он с такой ненавистью. Если его смотреть в разрезе 5-6 лет, то знаете, что Юрий Романенко это копия Алексея Ристовича. У него фамилия не Романенко, он Романов. А Романенко у него для прикрытия. Но он ничего общего не имеет с украинской культурой, украинством, а фамилия это... Вот это Йенко у него какое-то, ну, непонятно. Всех... Изучив предметную историю Украины по дням за последние 700 лет, я призываю всех украинскую молодежь выбирать украинскую культуру, украинский язык, украинскую мову. Это цивилизационный выбор образованного человека. Это мы должны пойти повторить путь Чехии, которая избавилась от всего немецкого возродили свою культуру, которую называли сельской, считали, ну, было такое выражение в Советском Союзе, в Юго-Восточной Украине, те люди, которые говорили на украинском языке, это пригород города и СО, их называли бычары, бычье, и либо кресты. Поэтому мы должны от этого избавиться и возродить свое, все свое национальное. И такие, как Юрий Романенко, они должны быть измами. Они должны быть меньшинством в нашем государстве. Это перхоть советская, в СССР. Ну, а если ты бычара, бронелобый, то нужно тогда идти путем Юрия Романенко. У него там, ну, мне написал подписчик, у него горе произошло. Убили собачку Корги. Ну, собачек убивать не надо, какой бы ни был конфликт с Юрием Романенко. Это первое. На Корге и подавно. Какой вред могла принести маленькая собачка Корги? Тот, кто ее убил, плохой человек. Юрий Романенко, это да в чистом виде дугинец. Дугенцы, Дзержинцы, все днепрозержинцы. Выпью воды троха. Или Проханов, прохановцы. Ирландцы прошли длительный путь. Они не смогли победить в равном бою Британию. Но они сделали по-другому. Они боролись с Юриями Романенками на каждом шагу. Убивали этих Арестовичей на каждом шагу. Но! Они создали диаспору, которая из-за Голода уехала с Ирландии в США. Эта диаспора поселилась в Бостоне. Они стали элитой США. Они начали избирать из ирландцев президентов, сенаторов. И американские ирландские элиты заставили Британию признать независимость Ирландии. Вот такой путь прошли сложный. Но они добились своего. Это российская пропаганда. МИД Латвии прокомментировал видеоролик с выдворением пенсионерки. 75-летний поэтессы, Никто ее никуда не выдворял. Латвия никуда никого не выдворяла. Они плодят Юрия в Романенко. Поэтому Латвия будет захвачена Россией без шума и пуля. И по Романенко я забыл сказать. У него была там фраза такая у Наталки Масейчук моей любимой. Вы, ну, в лапках. Вы тонете и держите свой флажок, ну, украинский флаг националистов. Может, стоит подумать о спасении. Ну, какая паскуда, да?